Ну, Хочет спросить тогда. Типа, а из какого города? Я с города Керч. А ты ты в Крыму вырос, да? Ты там. Местный. Местный. Инфраструктура строится, дороги, как в Европе, машинами, владеем. Ну, как бы, вы же человек взрослый, вы же да. смотрите, видите. А, по телевизору показывали. Понял. Так, а инфраструктура, что там с инфраструктурой ты говоришь, лучше стало? Что стало лучше? В каждом районе, скажем так, даже не регионе, а в каждом а. районе строятся фабы. Что строятся? Больницы. Что строятся? Что такое фаб? Паб. Что это такое? Это, это федеральная. Э, Блять, как она правильно называется? Короче, если раньше она называлась этим в, в Селах. больни, ну, короче, больницы. А, больницы строятся. Да, ну сколько, вот так, чтобы. Сколько прошло, уже в Керчи было. больниц построили за это время? Уже шесть. шесть это мелкие. Построили. Ну, мелкие это, мел. это как мелкие? Что значит мелкие? О, это сельские. К так, Ты в Керчи или ты в селе живешь? Ну, рядом с Керчи. Что рядом с Керчи? Ты где живешь? Рядом с Керчи. А, ты мне сказал в Керчи. Ну, ну потому что... Ну, сельские это типа... Это будка с тремя кабинетами, да? Ты это имеешь в виду? Сельская больница? Нет, нет это не будка с тремя кабинетами. А что это? это Полноценная... Это... Что? Чтобы правильно тебе объяснить, это полноценная больница. Ну, полноценная насколько? Ты сказал, не больница, больница, а там небольшое что-то. А сейчас говоришь полноценная. Ну, полноценная, насколько полноценная? По российским меркам ты имеешь в виду полноценная? Или по мировым не стандартам не полноценная? Нет, нет, давай тогда уточню, по украинским. Подожди, это же у тебя же Россия, правильно? Да. А, а почему тут украинские, да. а почему тут украинские мерки? Ну ты спрашивал по каким меркам? А, ты меришь, а ты знаешь, какие сейчас в Украине больницы? В души не чаю. Ну так а как же ты тогда сравниваешь? В Украине сейчас шикарные больницы, там строят, там новое оборудование в больницах, там э, новый медперсонал. Ну вот ты ответь, отвечаешь. Персонал, медоборудование. Да. Вот ты мне спрашиваешь, вот я тебе также ответил. Что так? А ты откуда это знаешь? Ты же не видел, как сейчас в Украине. Нет. В Украине э, не совковые Нет. вот эти кровати стоят, железные, как в России до сих пор. Там современные кровати завозят, оборудование. Э, больницы строят, больницы ремонтируют, строят по современным стандартам, по всем больничным, как во всем Подожди, мире. Стандарты у всех разные, согласен? Нет, не у всех. Есть мировой стандарт, нет, не у всех разный. Ну, есть там американский стандарт, есть европейский, но в целом они очень схожи, что касается обустройства больниц, они э, схожи. Там протоколы лечения отличаются, но сами больницы, они очень схожи. Ну, Россия но, не входит в этот мировой стандарт никак. Сейчас задам один вопрос. Э, вот, это вот. Э, вот вы можете на данный момент вызвать скорую помощь бесплатно, чтобы она вас лично отвезла mm -hmm. в стационар и оказала бесплатную помощь в хирургии? Конечно. В Украине скорые сейчас работают вообще на, на высшем уровне. Ты знаешь, как там сейчас поднялись эти спасательные... Команды, все, скорые и так далее. Вон за, за минуты прибывает, когда вот э, э, твоя федерация бомбит, э, попадает в жилые дома, там и за, ой, за, за минуты ой, собираются ой, ой, все спасательные сколько, бригады, сколько и ой, скорые, ой, и все, что ой, хочешь. Ой, сколько вам обойдется? Вообще ни в сколько не обойдется, это бесплатно. Значит, обойдется. Есть страховой полис, насколько я понимаю, в Украине. Я Мало понимаю, как это работает в Украине, но я себе так представляю, что это работает именно, или там. Ты же сам не знаешь, как это работает, и тут сейчас сидишь со мной разговариваешь, как это я, у меня работает. Я, я знаю, что людей спасают бесплатно, конечно, да. бесплатно. Должен быть страховой полис, наверняка, если говорить о не о спасении, а о таких. Больничных пишет. Ну, ну, так также. А у сидишь. вас, у вас, у вас этого даже близко нету. Ну я тебе говорю, вот сейчас ты сидишь, и ты? мне пизду отправляешь. Нет, только, только не надо. Если я тебе кажется, есть возразить что-то, так ты скажи, а материться не надо. Скорая, ну, так, вот смотри, мне люди на стриме пишут, что скорая в Украине бесплатно. Ты же не в Украине. Так мне люди из Украины вот пишут, бесплатная скорая. Да люди с Украины могут писать, что хочешь. Слушай, Украине... Нет, не могут. Они, они говорят правду, бесплатное. Вот у нас в Израиле платная скорая. Но тоже есть нюансы, но скорая платная у нас. Стой, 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 стой. Дай, дай, подожди, прерву разговор. Смотри, я О. тебе сейчас скажу. Я в России. У меня бесплатно лекарство, скорая оперируют меня бесплатно. Вот ты, сейчас, вот ты сейчас балаболишь, потому что у вас этого бесплатно, конечно же, никто вам не раздает. Что это за блага такие лекарства бесплатно раздают? Ну вот зачем ты? Ты меня только что обвинял во вранье, хотя я не брал вообще ни в чем. А сам сидишь и врешь. Нагло причем. Ну, слушай, эти твои фантазии, ну зачем? Никто тебе, же в это тебе, не поверит. Тебе... Ну, знаешь что, я тебе не нагло я тебе сказал, Слушай, реальную Не правду, матерись -то, только, вы... не матерись. Ну, какая правда? Ну, какая правда, какие у тебя бесплатные лекарства? Ну, что ты несешь? Какие бесплатные лекарства? Нет. У тебя, во-первых, во-первых, у вас лекарств вообще нет, потому что лекарства вы, вы под санкциями вам лекарства не завозят. У вас есть российские дженерики, которые не работают. У вас все лекарства сейчас как плацебо, у вас нет лекарств вообще. Во-вторых, они, конечно же, не бесплатные. Естественно, тебе надо все покупать и платить. В-третьих, у тебя медицина в принципе не бесплатная, потому что у тебя, у тебя есть налог на эту всю медицину. И еще и страховка есть на эту всю медицину. Хорошо, Ты платишь, это... еще и как платишь а... за эту медицину? А, а, три... а 60% 100%. импорта в Евросоюз откуда взялся? Какие 60% чего? Какого 60 процентов? Что чего? Ну вот вы загули, посмотри. Я не понял, про что ты говоришь. 60 процентов импорта чего? То куда? Откуда? Лекар, куда? Лекарственных... лекарственных, средств. Что лекарственных средств? На Евросоюз. Что Отправляют. на Евросоюз? Кто отправляет? Забей, посмотри. Россия отправляет Тобей. в Евросоюз лекарства? Подожди, ты хочешь сказать, что Россия в Евросоюз отправляет лекарства? Какие? Какие? Россия не производит свои лекарства, у нее нет своего производства лекарств, у нее все лекарства привозные. А что ты говоришь? Либо сырье привозное и на месте там какие-то таблетки дженерики клепают, либо это Россия не производит ничего. Ты что? Ты где-то где, где эту фантазию услышал. 60% да, нет, лекарств просто... в Европу отправляет нет, нет, нет. Вот, мне, вот мне интересно, вы в этих в бочках сидите, поле там вы что, Да, в бочках, в конечно, в бочках. Мне интересно, где вы сидите. Подожди, где ты прочитал про то, что Россия экспортирует в Европу 60% лекарств? Где ты это прочитал? Мне просто интересно даже источник, откуда ты это, где ты это увидел. Ты сам понимаешь вообще нонсенс, потому что у России нет ни одного лекарства, которое она бы за последнее время разработала хотя бы даже. Все лекарства, которые, все лекарства, которые сегодня разрабатываются, это компаниями европейскими, американскими, там израильскими. Все. Лекарства больше никто не разрабатывает. Россия там не то что далеко от этого списка, она, она даже близко не входит в список разработчиков лекарств. Откуда в России лекарства? Хорошо. Нет. Давай ну, если спутник, спутник давай. считать лекарством, то может быть. Спутник. Давай, да, давай, там. Давай а как в а, этих... Что в сахарном. Как? сахарном диабете? Что в сахарном диабете? Что как этих сахар? Что в сахарном, что в сахарном диабете? Что в сахаре? Инсулин в сахарном диабете или или сахар в сахарном диабете? Я не знаю, что там в сахарном диабете. Инсулин. Ну, инсулин и что с ним? И что с ним? И что ты хочешь сказать, ну, что? Инсулин, не инсулин я не знаю с каких годов это там я не знаю с 40-х 50-х с каких годов это лекарство уже разработано и инсулин коль. И то э, российский инсулин, конечно, э, вообще даже близко не стоял с э, с американскими, там, европейскими. Кстати, у нас, например, в Израиле, ну, это и в Америке, и в Европе, люди вообще инсулин не колят себе вот это шприцами постоянно. А есть такая помпа ставится инсулиновая, и все, люди даже не думают об этом. Они живут обычной жизнью, и у них это все автоматически все происходит. Нет, что-то ты ошибаешься, парень. В чем я ошибаюсь? В чем? Во всем. Вообще в инсулиновой теме. А те... укусил, ну, поправь то, меня. Так, так, так... Что? А в чем я ошибся в инсулиновой теме? Поправь меня, давай. Поправь. Но он так не работает. Как? Что не Чтобы работает? Ты... Чтобы ты повешал какую-то там помпу, и она тебе работала. Ты что, ты серьезно? У нас не в Израиле, вон, э, кто зависим от инсулина, э, большинство, ну, особенно кто на регулярной основе, им это постоянно надо. Есть такая инсулиновая помпа, приклеивается такая круг кругляшок такой, на тело, там, на плечо, или куда-нибудь, и все, и он автоматически э, или есть побольше, такие, смотря какая ему доза нужна, компьютеры такие ставятся, и человек ходит, живет, и ему этот инсулин э, впрыскивается ну, знаю, по ты мере пос... надобности. Ты, ты, ты. ты сам себя слышал про наклейку эту? Конечно. Я ее видел, что значит слышал. Я видел людей с такими помпами. Конечно. Бля, знаешь, почему я ору себя? Не у знаю. Потому что, ты человек... дурачок, потому что дурачок. ты жизни не знаешь, нет, и ты не, нет. не в курсе, что такое вообще в мире нет. бывает. Поэтому ты и орешь нет. там или не знаешь, что ты делаешь. Нет. Нет. Потому что у меня есть один знакомый, второй знакомый. Я как бы не ездил по странам. Я не скажу тебе ничего такого, как ты говоришь. Но я Конечно, знаю, что у меня есть два, два, два человека. Один ездит в Израиль, у него хорошие там родственники, знакомые, он туда регулярно ездит. Ну, и что? Я не сказал бы, как ты там сейчас рассказываешь, чтобы там прям все было охуеть, как охуеть. Что все, я не понял. Мы говорили про, конкретно, про конкретную вещь, мы говорили про инсулиновые помпы. Они есть и в Украине, они есть и в Европе, и, ну везде, по всему миру они есть. Это не Хорошо. ничего такого удивительного, это уже давно существует. Я так смотрю, там звезда висит, ты в Израиле. Да. Вот допустим, у тебя сейчас будет инсулиновая зависимость, да? Бесплатно тебе кто-то предоставит это. Конечно, в Израиле это бесплатно. По страховке у нас страховка есть. Это все бесплатно, естественно. Это, сколько, сколько стоит страховка? Ну, не знаю, там у меня самая самая дорогая, там в районе около 100 шекелей. Что-то типа того. Это 30 Молодцы. долларов, там, не знаю. 100 Хорошо, смотри, а, в России страховка бесплатная. Ну как она может быть бесплатная? У тебя есть налогов выпис, у тебя есть в твоих налогах есть графа на медицинская, налоги на медицину у тебя. Ну какая она у тебя бесплатная? Что ты не Да конечно нет, ну что ты мне рассказываешь? Смотри, так, смотри. Я элементарный пример приведу. Хорошо, хочешь слушать? Смотри, я нигде не работаю. Вообще нигде. Я Молодец. Даже, даже мне не существует. Просто есть фамилия, имя, отчество и паспорт. Я иду, оформляю полис и бесплатно получаю лечение. Смотри, читаю тебе. В России действует так называемая бюджетно-страховая модель. Это значит, что медицина финансируется сразу из нескольких источников. И понятие бесплатно на деле означает оплачено заранее через налоги и взносы. Вот как распределяются потоки, ну и так далее. Обязательно медицинское страхование у вас есть такая штука. Это основной источник да, оплаты лечения читаю. в государственных больницах, там и так далее. Это... Подожди, я тебе читаю. Смотри, взносы платит работодатель. Это в 26 году... Это 5,1% от зарплаты сотрудника. 5,1% с твоей зарплаты, да. Э, бесплатная медицина 5,1% с твоей зарплаты. Э, так. Э, ну тут э, на детей там э, фонды, бла-бла-бла. Э, и тому подобное. Да, да. Ну, короче говоря, вот тебе бесплатная твоя медицина, это, как я и говорил, из налогов. В налогообложении твоя бесплатная медицина. 5,1% да. от твоей зарплаты, да. да. Ну, я, я, я тебе объясняю, что. Я человек не работающий, вообще нигде меня нигде нет. Ну и что? И я получаю медицинское обслуживание. Какое медицинское обслуживание ты получаешь? Ну какое? Любое. Впло вплоть до зубной имплантики. Да какой зубной имплантики? Э, зубной вообще сюда не входит даже близко. Какая зубная имплантика, он? Пол, пол России можешь? ходят без зубы. Какая зубная имплантика? Я ты понимаю, что? Блин. На, блин. что? Да. Это, это, это торчащий клык, который больше всех остальных зубов. Тебе его откуда вставили? Тебе от кого-то сняли нет, и нет. тебе прицепили. Он же даже, даже не нет, по, нет, по нет, размеру. Нет, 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 нет. Он же даже не по размеру. Ты свой принес, чтобы тебя вставили от родственника или что? Где ты его взял? Он же не по размеру, даже да, у, у тебя. Кого? Ты-ты <свят> в курсе, что этот зуб у тебя больше всех остальных? <свят> Слушай, ты меня насмешило, это такой, капец. Такой, такой, какой, какой именно? Ты? <свят> ты, тебе, откуда тебе этот зуб вставили? <свят> Бесплатная имплантика. Э -э -э -э. Но тем не менее, бесплатно. Сколько будет стоить? Ну, вы, Тем не вы... менее переставили... бесплатно, да, нет, если, если, конечно, если сняли у другого там человека и тебе переставили бесплатно, ну, окей, может быть, там в конюшне, да, переставили тебе этот зуб, может, я не знаю, насколько это бесплатно, не ну, бесплатно. В... Хорошо, хорошо. Сколько будет у вас поставить зуб в конюшне? У нас очень дорого зубы ремонти ремонтировать. У нас очень дорого. Бесплатно. Нет, Причем... у нас бесплатно для детей. Для детей бесплатно, да. И для детей, например, ну, бесплатно, а взрослые очень дорого. Причем исходя из того, что я нигде не работаю, за меня работодатель ничего не платит. Так тебе так и поставили. Ну, Нет, мне... так смотри. Ты, ты вот не работающий, ты сидишь э, на налогах других, понимаешь? За тебя кто-то платит. Ну. No. Что ну? Но опять Я же, это, не, это не говорит, что тебе абсолютно все будет бесплатно. Если тебе завтра надо сделать серьезную операцию, ты там будешь платить и будь здоров, как платить. Во-первых, не, будет, э, не будет у тебя нормальной, нормального этой операционной, нормальных лекарств и всего остального. Тебе надо будет это самому покупать, бинты свои не приносить, не еще давать на лапу хирургу, чтобы тебя нормально залатали. Еще давать э, нянечки на лапу, чтобы она утку из-под тебя выносила, и все остальное прочее. Я, я, Что ты мне я, рассказываешь? Я, я, я. Про твою бесплатную я, я. медицину. Я никому не навязываю свою историю, никому не навязываю свое мнение. Эх. У меня рук да. с катаракта и глаза был. В Краснодаре по полю сделали катаракту. Человек сейчас. Полноценно интересно, а по какому гора. полису? Интересно, по какому полису мы сделали? ОМС. А это, это, это разве не э, платный полис? Нет. Это вот то, что <с ты зачитал, только. Так он платный, правильно. Это 5,1% от зарплаты. Так как где бесплатная медицина? Так он не работал. Смотри, да, да. Я сейчас уже сказал, как это работает. Смотри, вот у нас, я тебе сказал, самая дорогая страховка, вот у меня, например, там какая-то золотая платина, хрен ее поймешь. Там почти все включено, ну, кроме там супер каких-то нереальных вещей. Окей, так хорошо, Вот 100 шекелей. Подожди секунду. Вот 100 шекелей, я, подожди, я же тебе объясняю. Вот смотри, 100 шекелей это примерно 30 долларов. Это не то, что 5% от зарплаты, это даже не 1% от зарплаты. Это даже не 0,0. Там один процент от зарплаты, понимаешь? Это вообще ничего. Да нифига себе ты говоришь, 30 долларов это ничего. Нет, это чего-то. Да для россиянина, конечно, чего-то. Вот сегодня как раз тут обсуждали, у нас сейчас минимальная зарплата, минимальная в Израиле, минимальная зарплата 6000 тысяч чем-то шекелей. А страховка самая дорогая 100. А есть страховка за 60 шекелей, например. Вот и считай, хорошо, сколько хорошо, это. Хорошо. Это 1% от зарплаты. А у вас 5, 5 1000, 1000 шекелей это сколько на, на российский рубль? Ну, э, минимальная зарплата в Израиле 2000, 2000 долларов. Чуть больше, чем это про 2000 я долларов. минимальную, я про твою. Что про мою? Я про свою ничего не говорю. 1000, 1000 шекелей, сколько на российский рубль? Без понятия. Ты только. 1000 что -то шекелей, Тысяча шекелей, это 300 100, там чем-то долларов. 350 50. долларов. Что? Сколько? Ну, где-то 350 долларов, 1000 шекелей. 350 долларов? Э, 330, наверное. Но, 320, но, я но, знаю. Но, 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 на секундочку, я тебе перебью. На данный момент минимальная зарплата самая минимальная это 500 долларов в России на ну, самый и вот, что? Сейчас, это, это кто это кто совсем не хочет работать на <laughs> да, данный да, момент я зарабатываю ]иться. ну на данный момент я зарабатываю 1, минимальная зарплата в России 20 тысяч киво 500 долларов ну что, ну, минимальная зарплата в России 20 тысяч. Это, это 200 там с копейками долларов. Подождите, перебью. Стоимость доллара на данный момент 80 рублей. Правильно? Ну, это 200-200 с чем-то долларов. Минимальная зарплата 250 долларов. Пусть будет. По, по законодательству на данный момент минимальная оплата труда 30 тысяч рублей. Сколько? Ну, пусть будет 30. пусть будет 30 300 долларов. Ну, и что? 300 долларов. А вы Израиле 2000 долларов? Да, ну и что? Минимальная. 2000 долларов. И страховка у вас 5,1%, а у нас 1% получается. От, миним от минимальной зарплаты, от минимальной. Сколько шекелей зарабатываешь? Да какая разница? Я тут про свою зарплату не говорю, но я больше минимума зарабатываю. больше. Мы просто разговор завели. Сколько да. шекелей зарабатываешь Я же тебе сказал, больше минимума, на прилично больше минимума зарабатываю. Какого? Израильского, естественно, не российского. Ты видишь, ты не можешь ответить даже на вопрос. Смотри, в Израиле, в средняя зарплата 12 500 было по каким-то там прошлым. Я зарабатываю выше среднего. 12 500. Да. Ну, получается, больше ста. Что больше ста? так 100? и я зарабатываю. Так и я <с зарабатываю. Что больше ста? Больше ста чего? 12 500? 12... Подожди, 12 500? Ну подожди, 12 500, 12 500 шекелей это больше 4000 тысяч долларов. Сколько ты зарабатываешь? Примерно так же. Это больше 4 тысяч долларов 12 500. В год. Какой год? В месяц, год. Сейчас в год. В год, конечно. У тебя в год. 100 тысяч в год у тебя, я поверю, да. Нет, в Израиле это в месяц. В какой год? Смотри, опять же, есть разница. Да, за да, что да. вы покупаете за что продаете? Да, конечно, баню. есть разница. За что мы покупаем, что мы покупаем, что мы продаем, за что мы продаем. Конечно, есть разница, большая разница, как мы живем, как мы не живем. Естественно, в этом есть большая разница. Ладно, давай. Иди. Я же надеюсь, ты же свой зуб по наследству сыну передашь, да? Свой зуб вот этот вот клык, который тебе вставили от кого-то. Ну, зуб, ты же сыну по наследству передашь, правильно, чтобы он тоже себе мог ставить потом, когда надо будет. Я тебе его ставлю, когда приеду. Его оттуда и достать тебе.